Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у меня возник вопрос, почему ради собственного благополучия люди становятся такими жестокими? Почему они истребляют животных? Давайте послушаем историю спасения маленького слоненка по имени Бона. Маленького слоненка по имени Бона нашли в самой гуще масляничных пальм на острове Суматра в Индонезии. Матери слоненка нигде не было, не нашли ее и потом. Произошло это в прошлом году, 24 апреля. Тогда Боне было всего полгода. На ее шее и туловище были многочисленные раны, хотя и без них малышка выглядела очень плохо. У нее были обнаружены проблемы с позвоночником, она страдала от недоедания, была очень худенькой и изнеможенной. По словам смотрителей слоновьего центра Суматры, по всей видимости, мать слоненка погибла от рук владельцев плантаций, которые считают слонов и других диких животных острова вредителями. Чуть позже в той области, где была найдена Бона, они обнаружили останки 7 слонов. Скорее всего, всех этих животных отравили. Возможно, среди них находилась и мать слоненка. В таком маленьком возрасте слоненок нуждается в круглосуточной опеке матери. Кроме того, ему необходимо материнское молоко, без которого слоненок просто погибнет. Поэтому, когда малышку доставили в центр, для нее наступила настоящая борьба за жизнь. Приют был основан в 1992 году. Он стал необходим после того, как на Суматре стали находить маленьких слонят, которые остались без своих матерей. Эти детеныши стали жертвами войны, которую ведут с животными местные плантаторы. Люди и по сей день убивают и травят слонов, а их детеныши в итоге остаются сиротами. Если им удается выжить в джунглях, то они попадают в этот центр. В настоящее время в приюте проживает 19 слонов. К каждому животному прикреплен индивидуальный смотритель, который ухаживает и кормит своего питомца. Маленькая Бона оказалась 20-м слоненком, и на ее содержание, к сожалению, не хватило средств. Поэтому то, что слоненок поправился и выжил, это заслуга простых людей, которые не смогли оставаться в стороне, так как их очень тронула история этого маленького слоненка, освещаемая западными средствами массовой информации. Сегодня у слоненка есть целая группа поддержки из молодых австралийцев-энтузиастов, которые поддерживают Бону и следят за ее состоянием здоровья. Они уже устраивают специальные акции в поддержку животного, чтобы собрать такие необходимые средства для содержания ее в приюте. Когда малышка Бона только попала в этот центр, она отказывалась принимать пищу в течение недели, так как находилась в сильнейшем стрессе. Но уже через какое-то время она начала есть и подружилась с юной слонихой по имени Дейзи. Вполне возможно, что Бона нашла в ней некую замену своей матери. История Боны, как сообщают, не просто история спасения слоненка. Это еще один повод напомнить о человеческой жестокости, которая творится на острове Суматра в Индонезии, когда ради собственного благополучия люди истребляют животных, которые издревле населяли эти места, а сейчас они находятся на грани полного истребления. Вот такая, с одной стороны, грустная история, несмотря на то, что маленькую Бону спасли. А нам очень интересно послушать ваше мнение. Пишите в комментариях. Хотим вам сказать огромное спасибо за просмотр. До скорой встречи!